Хлопці тобто, не горді, ми можемо стати на другий день і прийти сюди, в гості, якщо тікає, ми приходимо, і туди, і свої інтереси. Ми не добиваємося. Ми пільку, як бачите, робочі місця. Ми вже дехи, ви бачите, багато шахтарів приїхали, де які десь 15 років не працюють, інвалідні. Бо ми приїхали раді нашого майбутнього, раді наших шахтарів. Ну, коли ми вже тобі поїдемо на міста. И до этого дойдем, то приедем не только шахтари мы, прийдут наши семьи, прийдем и это место, и не одно место по Украине. То им мало места не будет.

требуем от Порошенко, чтобы он не ставил своих, скажем, приближенных на адресные посты, а вернул в энергетическую... Э... В общем, на подъем энергетики поставил э... профессионалов и добросовестных работников. Тот наш министр, тот, который отстранился от горняцких проблем, вышел на сцену и рассказал, как мы будем жить, на что мы будем кормить своих детей, чем мы будем, извините, платить за это отопление, которое поднимается. Мы живем на Донбассе. У нас уже месяц нет отопления и холодной воды, я повторяю, холодной воды.